і зараз у нас на прямому скайп-зв'язку є Тимур Алєвський, це наш колега, журналіст телеканалу «Дождь». Він щойно буквально кілька годин прилетів з, з Гюмрі в Москву назад. Я надію, що я правильно наголошую на да, це да, місто, да, так, так тому мається, що Роман Скрипін, слідкує за нашими ефірами, Поправляє мене постійно. Тимуре, привіт тобі. Скажи, власне, я б бачила, що ти. Там готував репортаж для дождя власне, які настрої людей і що говорять про військовослужбовців, про цю військову базу російських військових в себе в місті. І ми бачимо, що вже такі протести перейшли в антиросійські. Так наскільки там настрої такі антиросійські поширюються зараз? Значить, ну, смотри, Начну сматрина к кати базі на Потому что э, очень много людей там так или иначе связаны с э, этой базой экономически, просто работают там. Люди особенно старшего поколения работают в Гюмри очень мало. Знаешь, кстати, Гюмри это город, который вот люди постарше э, по Советскому Союзу помнят как Ленинакан, тот город, в котором произошло как и в Степанакерте, страшное землетрясение в 1988 году. А сейчас он называется Гюмри. Там, кстати, 4000 семей по-прежнему, вот спустя 26 лет, живет во временных вагончиках. Все еще не может ни построить, mm -hmm. нет денег, ни получить никакие дома. Вот такая вот ситуация в Гюмри. И поэтому любая работа, это довольно важная история. А местным военным, несмотря на инциденты, которых немало, а они в основном, конечно, ну, таких страшных инцидентов там вообще никогда не было. А с жертвами было всего два до этого момента. Вот как раз, как ты правильно сказал, в 1999 году, и, по-моему, то ли год, то ли два года назад, я боюсь ошибиться, молодые люди собирали металлолом на полигоне, который никак не огорожен, собирали металлолом для того, чтобы ну, заработать какие-то деньги и э, нашли гранату не разорвавшуюся после учения оказалось там тогда, что российские военные не разорвавшиеся снаряды не собирают, а, соответственно, молодые там, ребята совсем буквально дети стукнули по камням по гранате, она взорвалась. Такой был там инцидент. Инциденты, про которые рассказывают местные, то они об этом начали говорить не с первого дня, то есть это не антироссийские протесты вот в том виде, как ты себе их представляешь, Россия вон из Армении, так никто не говорит. Это очень-очень далеко. Это большая ошибка так думать. А, вообще Армения очень хорошо относится к России в целом, а вот эта база в в общем, там давно стоит, и некоторые офицеры там живут по 5 лет, по 6 лет. У них свои машины, им пользуются друзья. Ну, то есть они как бы часть общества этого, они часть этой, этого мира. Просто они, когда случилась эта трагедия и стало понятно, что Россия сразу никак не отреагировала на это словами, что мы будем судить этого солдата в армянском суде, и, главное, местной власти в Армении тоже ничего по этому поводу не сказали. А местные жители стали припоминать старые обиды, как это бывает, и примерно сутки понадобились для того, чтобы вспомнить все, что было вот так вот под сукном, включая там какие-то по их рассказам походы местных офицеров российских, соответственно, которые слишком высокомерно себя ведут с местными жителями, иногда напиваясь, там могут себе позволить какие-то резкие выражения или ну, просто пользуются, что называется, как там говорили люди, своей безнаказанности. В городе собралась большая для Гюмри очень демонстрация, хотя, конечно, был далеко не весь город, ну, скажем так, город 100 тысяч человек, там в самом пик население, которое вышло на демонстрацию, было, ну, скажем, 5-7 тысяч. Но это тоже немало, согласитесь, каждый десятый, да, если в Киеве каждый десятый придет на Майдан, получится Майдан. Вот там примерно так же и получилось. Но это был не Майдан, а, а вот с какими-то конкретными политическими требованиями. А требование было одно, оно было простое. И все, чтобы дальше происходило... Это было последствия глупой реакции на это требование. Ну, то есть, людьми как никто не поговорил. Они а, не уверены были в том и до сих пор не уверены, во-первых, в том, что им предлагают справедливую версию, честную версию того, что произошло, потому что они не могут понять, как он а, прошел 8 километров. Хотя на самом деле объяснить-то все можно. И я думаю, что исследователи объяснят. Мне кажется, в этом деле не такая уж тайна кроется. Хотя, ну вот что Местным жителям это показалось все очень неожиданно Странным, они таких людей не видели До сих пор, и им показалось, что Если он вел себя Так, как они себе это не представляют А его тем более допрашивают На российской базе, не дают допросить Местным следователям, значит, наверное, кого-то покрывают Ну, это понятно, ну и кроме того Вообще, конечно, задевает Местных жителей, да всех, мне кажется, жителей Армении Задевает, что в их стране Преступника, который совершил ну, чудовищное преступление Отказываются допрашивать и судить по законам этой страны. И ну, они сразу же вспоминают, что его, в общем-то, не должны были возвращать а, в российскую базу, а должны были отправить местную милицию. И тогда бы никаких вопросов по этому поводу не было. Ну и кроме того, а, вспоминают истории, когда а, армяне в России приступ, совершали преступление, например, такое, что же бывало? И они были судимы, соответственно, в России. Самый громкий случай произошел год назад, когда водитель Камаза с Щебнем, Грачья Арутюнян, кажется, его звали, да, он врезался в Подмосковье в автобус и в результате погибло 18 человек. Его судили в России, отправились в решетку на 6,5 лет. Но ну, там много было еще нюансов вокруг этого суда. Он в какой-то момент после допроса почему-то предстал перед камерами в женском халате. Другой одежды для него не нашлось. Видишь, это все запомнилось. И сейчас uh -huh. вспоминают эту историю говорят, ну вот э, как несправедливо поступает старший брат с младшим человека, который, ну, очевидно, не хотел, он убил людей, никто не спорит, но он их убивать не хотел, судили не в Армении, а в России, по российским законам, не экстрадируют в Армению, зачем-то унижали, и при этом в России была такая совершенно мистика личная кампания про то, что вот понаехали мигранты и всех тут русских убивают, а она совпала с выборами мэра. У нас вообще выборы мэра в Москве были все построены целиком на антимигрантских настроениях. Uh -huh. мигранты были нужны не только чтобы дворы убирать, но и для того чтобы выборы выигрывать. Ну вот этот yeah. человек попал в эту же историю. И сейчас год спустя армяне эту историю вспомнили и спрашивали справедливо. Вы его судили? там у себя, этот человек убил шесть человек преднамеренно и жестоко, включая детей, что вообще в обществе понять никто не может, давайте мы его будем судить сами. Дальше слово за слово, эта история переросла в то, что Россия не в состоянии извиниться. Ну, то есть была в тот момент. Там два дня не бей, не менее кукареку, как говорят местные жители. Примерно дословная цитата. То есть не хватило слов. А притом, вообще-то, ну, для сильной страны, какой Россия себя считает, извиняться за грехи своих солдат не стыдно, тем более перед людьми, которые Особенно доброжелательно к ней, но, видимо, величие не позволяет как-то вот не, не соответствует представлениям о человечности. По крайней мере, этих слов не нашлось, это люди отметили. Также они отметили то, что местный президент Серж Саргсян не объявил национальный траур, хотя страна буквально в него погрузилась. Это действительно событие, которое обсуждают все на этих похоронах. Собралось огромное количество людей, все каналы посвящены только этому преступлению. И многие решили, что Серж Саргсян... Президент Армении не объявил национальный празд, чтобы не обидеть Россию, вроде uh -huh. как солдат. И это тоже, ты понимаешь, добавило масло в огонь. После этого появились молодые люди, которые живут в Гюмри, и uh -huh. они уже начали заявлять о том, что и... Раз так, то и вообще не нужна нам здесь эта военная база. Пусть они убираются отсюда, если они не умеют себя вести и прочее, прочее, прочее. Тимур, але поясни, будь ласка, я не розумію, чому цей Пермяков, чому він це зробив? в чому була його конкретна мотивація? Чому він пішов і в А вот непонятно, Я Настя, я сейчас две вещи хотел сказать: расскажу про Пермякова, И еще я только хочу одну вещь закончить. Я был в. В военном городке. Ну, это один из районов Гюмри, в котором живут российские офицеры. И с некоторыми удалось поговорить на камеру, они не говорят категорически, как это водится в России для официальных там лиц. Но понятное дело, что для них это действительно шоковое состояние, ну, потому что базу сейчас будут очень четко проверять. Для людей, которые там живут а, много лет, но они как бы не чувствуют себя не дома, поэтому для них эта ситуация, она а, очень травматичная. Они пытаются деньги собирать в помощь этому ребенку, а, хотя тоже никто из руководства базы, казалось бы, ну, случилось такое, такое преступление ничего, ни не объяснения. Не вышел к армянам и сказал, там, у нас случилось страшное ЧП, мы выясним все. И, вернее, они говорили эти слова, но, понимаешь, какая штука, там не нашлось простых человеческих слов, вот на улицу к ним никто не пришел, говорили по телевизору, это недостаточно. А слов уже недостаточно, им тоже было, они хотели, чтобы нет, чтобы мы его судили, мы имеем право его судить. Теперь, что он объясняет? Сам он объяс... говорит очень спокойно, как сказала сегодня адвокат его, который его недолго видела, адвокат, сказал также, что он постоянно засыпает на допросе, видимо, потому что он очень устал за эти дни. А мотивация его изначально, как озвучено было, состояла в том, что он решил убежать и зашел в этот... Вот понимаешь, какая версия была? Он шел 40 минут от части подальше, но это можно понять. Человек ушел с караула с автоматом. Потом захотел попить, вошел в дом, увидел людей, всех расстрелял. Ну, примерно вот такой рассказ. Ну, конечно, такой рассказ того не устраивает как было на самом деле, в каком состоянии был человек, может быть, выяснит следствие. Но пока у людей есть основания ему не доверять. И поэтому они так настаивали на том, что, во-первых, его должны допрашивать и судить в Армении, во-вторых, нужно выяснить, с какой стати российские военные с оружием покинули территорию базы и искали по ближайшим всем улицам и городам его для того, чтобы к себе привести. Третий вопрос, который есть у местных жителей, почему местные милиционеры служат не армянскому народу, а Москве, фактически по их представлению, ну то есть они нашли этого солдата, как они утверждают, и отдали россиянам. Ну, должны были привести в свой отдел и проводить следственные действия. То есть нарушили все процедуры, какие положены в этих случаях, как бы подыграли от этой ситуации. Но сейчас а, разрешилась она более-менее этой ситуации в тот момент, когда генпрокурор нашел... И нашел в себе силы сказать, что он после окончания следствия напишет бумажку, положенную в Генпрокуратуру России, и тогда этого солдата Валерия Пермякова передадут армянским правоохранительным органам для дальнейшего расследования. Хотя вот момент какой-то людей это успокоило, что будет дальше не очень понятно, потому что там же были столкновения не очень большие, может быть, но для Армении заметные. Там 8 человек ранены милиционеров камнями, один в тяжелом состоянии, и 10 человек местных а, молодых людей, которые, собственно, вот прорывались к российскому консульству, чтобы закидать его чем попало. И а, будет уже возбуждено уголовное дело в отношении тех людей, которые кидались в милицию камни. Если они окажутся за решеткой, возможно, протесты по второму витку пойдут. Тут никто не может сказать сейчас ни да, ни нет. Страна выжидает. Но вот одно можно точно сказать. Сейчас это мне понятно, что если неделя пройдет и ничего не будет, это не значит, что они не повторятся. Потому что в Армении видишь даже события 99 -го года хорошо помнят. Mm -hmm. Вообще пом помнить умеют долго, mm -hmm. а, при том, что люди терпеливы и незлобивы. Но вот а, эту ситуацию тоже и через неделю и через месяц никто не забудет. Случится может момент, когда эта ситуация повторится. А, вопрос в том, что тут в какой-то момент а, все заговорили журналисты, особенно оппозиционные, о том, что ба, так у нас что вроде как и страны нет, то есть мы не можем потребовать от властей, чтобы они защищали как бы, интересы наш, нас, граждан, а не российские интересы. Мы же не провинция. И а, начались разговоры о провинции или не провинции. А все-таки Армения это южный форпост России, как говорил Владимир Путин, или самостоятельное государство. Учитывая, что в Армении очень тяжелая экономическая ситуация, огромная коррупция, там несколько десятков семей фактически управляют, владеют всей страной, а часть населения либо работает на очень в невысокооплачиваемых работах, либо уезжает в ту же Россию работать. Знаешь, там еще в чем-то а, сложность. Или не сложность, наоборот, а может благо. Не знаю, как угодно можно оценивать. Ну, Миллион и полтора жителей Армении работает в России. То есть экономические связи по-настоящему очень а, тесные. они Тиму... Некоторые из них завистью смотрят на Грузию, которой удалось Тиму... провести реформу. Тимур, ты так дуже детально, я разумею, все пояснишь. Тут вот верменские новины, ну, такие позиционные сайт пишет, что э, российские пограничники устроили драку в Гюмри, э, во втором по величине городе Армении, но ну, властный протомист про мы говорим э, с участием двух российских военнослужащих, э, это новости Армении, сообщают, российские пограничники в пьяном состоянии устроили ссору с жителями Гюмри, на данный момент их допрашивают в одном из отделов полиции Гюмри. Ну, вот, Они, это, так, вот, так, это, так... вот это вот то, о чем говорят жители Гюмри, что э, российские военные почему-то в гемории, считают, что они не в гостях, а в хозяева. Не все, но часть из них, вот видишь, позволяет себе в пьяном виде ходить по городу и устраивать драки. И тут возникают вопросы к российской базе. Вообще это не очень Нормально. И Министерство обороны, наверное, российское, в момент, когда такое происходит, наверное, э, должно как-то сделать <рек> выводы по отношению руководства базы. Или поинтересоваться, уже мне теперь интересно, что же это да. за командир базы такой неприкасаемый, что у него все это вот происходит, и никому до этого дела нет. Но мне кажется, что тут просто отношение такое несколько, несколько высокомерное прослеживается э, между приезжими солдатами и местными к местным жителям Тимур, гаразд. Два последних вопроса. Давай очень коротко, потому э, что мы должны потратить завершить. Вот же так и не поняли почему Пермяков и расстрелял всю семью. То есть его. Я могу тебе свою версию рассказать. Вот моя версия буквально такая, что он не вполне не вполне умный человек, скажем так, может быть, да, или э, он. Ты, давайте, каким... неадекватный. Неадекватный человек. Окей. Okay. Он по а, каким-то причинам решил убежать из части. Может быть, там была дедовщина, может быть, он просто совершил какое-то преступление в части, или еще mm -hmm. что-то произошло. Он взял автомат и ушел. Почему он прошел 40 минут от части подальше, я могу понять. Именно потому, чтобы его не искали в близлежащих домах. Дальше он идет. Милиционеры, которые проводят следственные действия армянские, они утверждают, что он а, пришел на улицу, на какую-то предположим, ему знакомую под, подальше от части, и а, искал пустой дом чтобы спрятаться до вечера пересидеть а потом уже идти дальше он а, рукой дергал ворота чтобы найти какие-нибудь открытые. Нашлись открытые ворота в этом доме, он зашел, дом находится в глубине, сумерки, а дом выглядит очень бедно. Ну, он выглядит как лачуга, но он дом жилой, но снаружи в сумерках человек российского менталитета, который привык видеть дома в своем регионе, они выглядят иначе, они крепче выглядят, там более обжитые. Дом выглядит бедно, похож на лачугу, он мог подумать, что он пустой. Ну, предположим, что он неадекватен, может быть, он под наркотиками был, мы этого не знаем пока и это следствие только может сказать, зашел в этот дом. И дальше я думаю, что у человека без каких-то явных тормозов психологических случилось следующее. Женщина вскрикнула первая, которую он убил, а... Вскрикнула, подняла шум, он ее убил, а дальше он убил всех, включая детей, чтобы они не подали никакого знака и не, да, не выдали его, потому что о своей безопасности в этот момент он думал, вот, э, а это была единственная мысль, которая его занимала, это моя версия. Но а ну, вот, ну, при этом м -м, понятно, да, что убивать шесть человек практически в упор, включая детей штык-ножом, это нужно иметь определенный склад сознание ну вот это собственно и вызывает вопросы у э, жителей гюмри почему никто не слышал выстрела из автомата он стрелял из калашникова а соседи живут рядом, или они не говорят, или они не услышали, а если они не услышали, был ли там глушитель, а если был глушитель, то почему он был с глушителем на посту, и был ли это он. Ну и дальше вот все эти вопросы. Просто после того, как он это сделал, он не остался в этом доме пересиживать, а переоделся, оставил автомат и ушел. И его нашли уже на границе с Турцией. Где его нашли на самом деле? Кто его нашел? И нашли его, а кого на самом деле искали? Все вот эти вопросы, они имеют место быть. Мне кажется, что в результате будет очень простым объяснение, и оно может быть оказаться правильным. Почему-то у меня ощущение, что в этом деле действительно это дело одного неадекватного человека. Но много вопросов вокруг: почему этот неадекватный военный вообще с оружием оказался на карауле? Почему не проверяли караул, когда он ушел? Когда узнали, что он ушел, что предприняли, сообщили армянам? милиции или не сообщали или сами решали. То есть тут кроме преступления трагедии страшной, которую совершил видимо Пермяков, есть еще огромное количество преступлений поменьше, все ну, которые не вызывают не меньшее количество вопросов. Тимур, и остальное. Остальное мы с а ты как ты думаешь, что действительно есть там Не знаю, запаси енергії, сили, бажання в опозиції вірменської, взагалі настрої людей можуть бути такі, що там дійсно може спалахнути якась місцева Настя, я революція. Тебе скажу, я я понимаю, ні, революція там вспихнути час не може, Опозиція в Армії все-таки доволі. довольно встроенная в систему. Если и кто-то устроит революцию в Армении, то российские политики, в этом я абсолютно уверен, если они будут дальше продолжать заявлять, что люди, которые вышли... А знаешь, в России уже настолько повестка дня такова, что любые выход на улицы представляет опасность самим своим фактом в любой стране. И вот российские политики в стране, где близко даже нет, в общем-то, серьезных антироссийских настроений, утверждают, что на улицу в Гюмри вышли фашисты, проплаченные госдепом. Что в ответ на это ответили социальные сети в Армении, стали смеяться и говорить, я фашист. Ну, а что, собственно, делали украинские граждане, когда Россия их обливала грязью и говорила, что они фашисты. Тоже говорили, ну окей, мы фашисты, да, ха-ха. И вот если они будут продолжать это делать, они почему-то делают какие-то маниакальные настойки, то, наверное, они убедят, что они на деньги госдеба фашистывают на улицах. Но это только можно, как называется, проследить вот это ужасное пике. Хватит ума или нет. Пока несколько дней тут то, что я слышал в Армении, то, что я слышал из российских новостей, которые повторяют местные жители, они как-то немножко создают впечатление, что неадекватен. там не только был Белкромиков, но и некоторые политические деятели России глубоко неадекватны. Но, впрочем, я тебе могу об этом не говорить. Mm -hmm, да. Добре, Тимура, дуже-дуже дякуємо тобі за включення, за таку вичерпну інформацію. Про те, що відбувається, і кінастрій взагалі в місті Гюмрі це друге за чисельністю місто після Єревана, в Вірменії, де власне російський військовослужбовець там знаходиться військова частина в Гюмрі, Просто пішов і застрелив всю сім'ю вірмен. і зараз власне вірмени вимагають, щоб його видали в вірменії, судили за вірменськими законами. Натомість його а, хочуть судити в Росії.